Все светит солнце, поэтому пора пойти покушать. Перед тем как вы собираетесь посмотреть, как мы будем есть, подпишитесь, пожалуйста, на канал. Там почти 60 человек. Мы идем туда. Я вообще до этого думал, что это два отдельных заведения. И они типа разделяются стеной. Два заведения на раз. Ну, как тебе сказать. Что? Ну, ты мороженое берешь, не да? нет Ага. Я хочу нормально поесть. Ну, пиздец. Розово я бы взяла, если бы мы уже где-то поели. Ну, я, наверное, так возьму вот это. А тут еще сладости есть. Ну, это торты из морозова. Фу, я никогда не любил эту жуть. холодно, я еду. И я Ладно, я был Hello. не прав. Она выглядит снаружи гораздо масштаб, ой, внутри масштабнее, чем снаружи. Я возьму чикен с баски. Вот. это короче. А вон, второе табло. А. Ah. Я пойду посмотрю на торты. Тут еще можно дать мороженые тарты. Я помню, мама покупала их, но это выглядит вкусно, но на самом деле мне никогда не нравилось. Кстати, они совсем... А сколько они стоят? цену, но они написали цену. А, ладно, есть. 40 долларов. Да, его Я думаю, я, наверное, возьму с коркой бургер. Can we get the original chicken uh, combo okay. with crispy chicken? Five, Is that okay? Yeah, that's okay. Um, yeah, with fries and uh do I, can I can get a drink with it. Yes. Okay, so yeah, okay, I can choose it later. Okay. Yes, please. Thank you. Thank you so much. Ну напоминает вот эти с американских фильмов, где вот этот дайнер, как ты рассказывал, рассказывал, что можно прийти и круглые сутки что-то есть. Настоящее. Да, настоящее. Он Где? даже вид на повреждения, собственности. Да, и он вот. просто... Слишком хорошо выглядит? Ну, не значит его протирают, ничего себе. А их тут типа, много, кстати. На растениях. всегда я полюбил, люди типа не парят. Смотри, авокадо. Слишком чисто. Меня, наверное, это смущает. Я прям слишком <laughs> все чисто. Опять вот эта история. твердые жопы. А, и это не то, чтобы сильно мягко было. Холодно. Я прям... добре дело, что сироп с собой взяла. Ну... Тут еще шумно. Прям на телефоне записывает очень много шума. Ры -ры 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 -ры. Типа, вот холодно. не так. Типа... Вот шум записывает. Должно быть тихо. Закачал... А, это не я. Закачал. Потому что машина заказала бургер. Сэндвич бургер стоит 13 долларов прайс и что-то там еще, и входит в эту цену. Мои чикен стрипсы тоже 13 долларов стоят. И Cheeseburger 2 6 долларов. Прикольно тут, чисто, тут прохладно, если летом жарко, это прям место спасения, но настолько неудобное место, чтобы посидеть. Возможно, на этих стульях. А у тебя вообще мягко? Да, непогано. Хотя спинка выглядит твердой. Я на спинку не, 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 не спираюсь. Ну, на спині, оно так сильно не там мягко... мягко-то. Мягко-то. <laughs> Ты не забыла, что он лежит. Без Ну, я второй раз сюда не приду, чисто посидеть. Если захочу что-то взять, я возьму и пойду домой. Нет. Я напиздил, что слишком чисто, вон окно грязное. Ну, это не в середине, это сзади. Ну да. А сзади ну... тут всяких много лазить, Чуваків. приколол. Ну они внутрь могут зайти. <сос> Тип э, зашел купить мороженый торт. Я думал, кстати, что вот мороженый торт это чисто исключительная история поставка. А оказалось, нет. А да, он в Украине вот эти мороженые Никого. торты. И вообще никогда не ел. Вообще. Хочешь попробовать? Нет. Мама кайфует от Я... этого. А в чем фишка? Это же просто морозов в форме торта, нет? Там еще что-то оно отличается. Но оно отличается от мороженого. Есть... Извините, типа шейка с начинкой есть? Это... А, ладно, бачка. Это прям там есть слои вот, чуть. Вот, вот, и вот это... Бисквита. Да, скорее всего. Но оно в совокупности не так приятно есть. Возможно, тут оно прикольнее, чем. Просто то, что холоднейше, оно зазвичай не ощущается так сильно смак угу. Цего. Тому мне кажется, что эти торты должны быть прям очень сладкие, чтобы чувствовать вообще какой-то вкус, когда ты ешь. Бессмысленно, я не знаю, У меня в голове оно не в колдеть. я не знаю. Сейчас я слушаю вот этот вафельный курс с огурцами, он по прикольней звучит, да, <свят> чем на респире. А вот ну, сейчас принесут покушать, и я обожаюсь, как всегда. Ты тоже взяла sweet and Нет. Я ничего не пробовала, нет, А что ты Чтобы тебе мало не было. Вот так выглядит. А что из этого чизбургера? А, вот твое, это два чизбургера, это чикенбургер. Видишь, переписано все. О, это прикольно. Картошка фри, картошка фри и гипсы, я так понимаю, с солью и перцем. Я надеюсь, это не будет. Выглядит, кстати, как на фотке относительно. Булочка красивенькая. И тогда вот прям не, не, значит, не А, ну... Ну, сейчас, да, я и прижала туда, а в загальном... Давай, первый вопрос. Миша, как тебе хлеб? Чего ты так блыкал? Мы не так ты да? <реку> вот я откусил чизбургер, это один укус, если шо. И я откусил его, и он максимально похож на вот тот, который ты берешь в маке. Да, мог ты бы котлетов. Ну, даже соус и... Ну, обычно, когда я брал где-то в других местах, они Кетчуп А он прям один в один. Я уже ты, перед тем, как мы сюда зашли, сказала, если бы мы нормально поели, сделала 4 укуса и сказала, что она уже наелась. Ну сейчас может поместится, просто может напилась. Это стрипсы как стрипсы, они для меня почти что безвкусные. Просто они сильно горячие. 7-11 мне больше нравятся крылышки, чем вот эти стрипсы. Угу. А что ты по поводу картошки? Неплохо. Не смакую. Да. Ну, я бы хотел чуть-чуть больше соли. Я везде хотел бы чуть-чуть больше соли. Не, не той соли, которую ты подумал. Что ты думаешь про это заведение? За время прошло, типа, майже на открытиях, то по свежести прям нормально. Все свежее, все горячее прям. Картопля теж смачна, хрустяща, не така типу, м'яка, прям. Ну, вона м'яка, але і хрустяща тоже. А ми mm. технически прийшли на ту картошку, которая жарена на свіжому маслі. Ну, якщо, yeah. да. Якщо ти заливають нову олію зранку, рамку, то там. Да. Горгер з коркою скучноватый. Типа. В ньому навіть цибулі не було, щоб якогось смаку більше додати. Чисто салат, майонез, помідор і курка. По свіжості знову ж таки смачно. Окей. Але бракувало чогось якогось іншого ще смаку туди додати. Я кажу: навіть тої самої цибулі додати і все. Воно б вже інакше смакувало. Практично те ж саме. Потому що сліпце мені не понравились. как Бажен сказал про бургер, скучный. Не то чтобы я не люблю острое, но именно в крылышках какое-то такое специфичной остроты не хватает. Картошка, она свежая. И она такая чистая, кстати, что в теории она и правда могла быть жарена на свежем масле. Вот, чизбургеры прикольные, то есть они мне понравились, они прям как в маке, с первым укусом, но каждый следующий там огурец или соус, он добавляет кислоты. Вот. А в маке ты когда кусаешь, ты, типа, каждый укус он одинаковый. Вот. И он прикольный. А здесь он первый укус как в маке, второй он еще кислее, третий еще кислее. И если не сильно любите кислое, то это может вам не подойти. Соус я взял только один. Тип. Но он неплохой, я не знаю. Ну, То що з макавыми мені більше смакує? Ну да, смаком это не сравнится. Хотя фирма та же, кстати. Нет. Нет? В маку не Heinz, вони свої мають. А, зволя? Да. Просто что у них такой кетчуп. Я что-то себе подумал, что у них. Нет. Тут у них не такий кетчуп. Нет? Вони тут. Ты сам себе їх наливаєш кетчуп. А Прямо. я забув. А, Такі кетчупи були в Бургер King в Польщі. В okay. KFC були. А тут нет. Окей. Okay. Тут нам не, не давали пакетики бумаг <свят> с кетчупом. Вот. Я не смогла довести. <свят> да, даже она не осейдала, и я тоже напхался, но я не наелся. Поэтому пихаюсь дальше, пока мне плохо не станет. <свят> Как-то так. Приятного аппетита. Скажи приятного аппетита, что ну, ты? Смачного скажу. Ладно.